Радгремонт приветствует вас. Какие три основных правила установки ванны, которые мы устанавливаем в своих объектах? Первое. Плитка на борт ванны устанавливается сверху. Второе. Экран ванны обязательно делаем с бортиком, чтобы к ней было удобно подойти. И по длине оставшееся расстояние, чтобы не было никаких зазоров, делается вот такая ниша. И туда вот обычно используются, делаются вот такие полочки, как у нас. Буду рад, если мой совет, рекомендация вам понравился. Не забывайте подписываться и ставить лайки. Всего доброго, до свидания.